Ну, коли у нас демократия, то у нас должны быть все языки раны. Должны быть школы русские, должны быть школы, школы татарские, там еще какие-то. Тогда мы будем дружны. Не в языке ведь дело, понимаете? Вот не безразлично, какой вы национальности. Отрицательно. Должно быть два языка, чтобы люди не страдали, никто от этого. Мы понимаем, надо будет, будем балакать, вот, но чтобы два жесткий закон, могу сказать, действительно, но в некоторых местах это оправдано, конечно. Да, школы, возможно, так, государственное учреждение, да, СМИ, да, это так. Но мне кажется, что язык общения люди уже пускай выбирают сами. Сами по себе, по-моему, за это никто не преследует. Но я считаю, что во всех странах Европы... Где существует разноязычие вот в странах, допустимо и два, и три государственных языка, и никто от этого не страдает. Ну это такое мое мнение. Нормально, надо пробовать все что было. Просто привыкли на русском. Это надо будет переучиваться. То, да, ну не знаю. Мне как бы, честно говоря, на наше правительство, что не рассматривают, я на них как бы не особо внимания обращаю. Для меня какой удобно на каком языке, на том я и общаюсь, поэтому мне все равно. Пускай они сначала своего Авакова этот, доведут к криминальности. Уже довели столько, что он там и ворует, и уже переворовывает. Поэтому пускай сначала его накажут, а потом уже людей будут наказывать. Думаю, погарно разговаривать и на украинском языке, и на российском Хто, кому як зручно, той розмовляє. Не знаю, я вчителька працювала в одних класах на українській, в других класах на російській, і це мені не заважало. Нічого ми не чули.